Всем привет, с вами Макс, и сегодня я расскажу, как можно взломать страницу ВКонтакте через блокнот. Создаем блокнот, включаем его и пишем взлом в он. Вставляем вот тут ID, зад. пишем его в наступной строке равно

Создаем еще один текстовый документ. Нажимаем файл. Сохранить как. Пишем. Логин. Логин. Сохранить. Создаем еще один текстовый документ. Сохранить как. Пишемо Сохранить И Нажимаем на взлом У вас будет вот такая штучка Когда у нас закончит Проверьте То у вас тут будет логин А тут пароль Подписывайтесь на мой канал Всем пока